Здравствуйте! С вами канал Интересные истории. Желаю вам приятного просмотра нашего нового видео. Ирина безуспешно пыталась бороться за жизнь мужа. Ей врачи в один голос твердили: у него нет никаких шансов, просто смиритесь. Но женщина и слышать ничего не хотела. Вы не доктора, а сборище практикантов. У нас в стране такая медицина, а вы не можете рак вылечить. Естественно, что Ирина понимала всю трагичность положения, но ей до конца хотелось верить, что еще можно спасти Кирилла. Но прошло 2 дня, и сердце мужа окончательно остановилось. Жена впала в депрессию, и все вопросы с погребением на себя взяли родители. Они вместе собрались у нее дома и решали, что дальше делать. «Я предлагаю забрать Ирину к нам, так будет лучше». Это говорила свекровь, но ей возразила родная мать. «Нет, так не пойдет. Дочь переедет в наш дом. Мы с мужем уже все решили, а вы лучше Кирилла не забывайте и как можно чаще навещайте». Такое впечатление, что Ирина совсем себя не контролировала. Какое-то время она жила у своих родителей и, кажется, даже привыкла. Но потом к ней вернулся рассудок, и дочка решительно заявила: «Все, мама, я у вас погостила, хватит, пора и честь знать. И не пытайтесь меня остановить. В своей квартире я буду чувствовать себя гораздо лучше». Родители не стали сопротивляться и помогли обратно перевезти ее вещи. Ира пришла в норму и вернулась на работу. Никто и не ожидал, что после смерти мужа женщина так быстро окрепнет. Однажды на работе к ней подошла коллега. «Я прямо удивляюсь, что ты посвежела и даже не грустишь. Скажи, ты разве не сожалеешь о том, что твой супруг скончался?» Ира опустила голову и произнесла: «Да я каждый день об этом думаю. Но также знаю, что жизнь продолжается, и если не взять себя в руки, то неизвестно, где окажешься». На самом деле Ирина вообще не хотела обсуждать свои личные переживания. Ей хватило и того, что родители приютили, как бездомного котенка. Она решительно поставила цель начать жить с чистого листа. И пусть ее осудят, но это ее выбор. Мама позвонила и напросилась в гости. «Ты как уехала, так мы с отцом места себе не находим. Твоя свекровь недавно звонила и тоже переживает. Я сегодня приеду, и мы поговорим». Ира согласилась, и через 1,5 часа они уже сидели с мамой на кухне. Естественно, что Елена Дмитриевна волновалась. «Может, ты в чем-то нуждаешься? Только скажи, и мы все сделаем». Ирина глубоко вздохнула и произнесла: «Я не знаю, как тебе это сказать, но у меня есть определенные планы. Да, сейчас не самое лучшее время. Впереди 9 и 40 дней. Но скажи, как женщина, ты смогла бы одобрить мое желание в будущем снова выйти замуж? Я понимаю, что сейчас ты начнешь меня стыдить. Только отбрось в сторону все предрассудки и, как есть, на духу ответь на мой вопрос». Елена Дмитриевна призадумалась. «Ну и задачку ты мне поставила. Если честно, то твоя тетка, моя сестра, вышла замуж через 2 месяца после того, как умер ее первый муж. Мама, я знала, что ты меня поддержишь. Но это всего лишь планы. Может, вообще одна буду жить, и никто мне этого не запретит». Мать посмотрела на нее и сказала: «Ира, все хорошо. Ты сама должна решать, как тебе дальше жить. И то, что в голове новое замужество, так это ничего страшного. Лично я тебя не осуждаю. Женщине нужен мужчина. Но желательно, чтобы он был таким же верным, как покойный Кирилл». В этом можно было не сомневаться, потому что Ирина не собиралась размениваться по мелочам. На всякий случай она встретилась с подругой. Не сказать, чтобы Людмила имела большой опыт в отношениях, но с ней стоило посоветоваться. Они встретились в кафе. Ирина приехала туда первая, а вскоре появилась и Людмила. Подруга села рядом и сразу начала говорить: «Не сходи с ума.
Кирилл только недавно умер. Я знаю, что тебе хочется счастья, но выжди хотя бы год. Это не так уж и много. Потерпишь, а потом, может, замуж или вообще в монастырь». Ира оценила ее сарказм. «Это ты верно сказала, что надо немного подождать. Мама мне посоветовала то же самое, но при этом дала понять, что примет любое мое решение». Людмила хвасталась своими успехами на личном фронте. «Иногда мне кажется, что мужчины мной манипулируют. Я вроде не даю повода, а получается, что выполняю все их прихоти». «Так ты всегда была покорной женщиной», — сказала Ира. «И что интересно, поддавалась чужому влиянию. Поэтому все мужики, которые так или иначе тебя окружают, не стремятся создавать семью». «Ну не скажи. Ты вот была замужем, а сама говорила, что крепкой любви у вас не было. Помнится, как жаловалась, что Кирилл изменяет». Ира махнула на нее рукой. «Давай не будем об этом вспоминать. Мне и так нелегко. И еще ты тут со старыми проблемами». «Прости, но ты сама меня вывела на откровенность», — сказала Люда. «Да, я не замужем, и мужчинам это нравится, но они не виляют хвостом и не скрывают своих намерений». Ира не могла понять, к чему она это говорит, и переспросила. «Так ты считаешь, что Кирилл не был честен и жил двойной жизнью?» «Я не говорю конкретно про ваши с ним отношения. Просто женатые мужчины становятся рассадником секретов. Они легко могут крутить роман на стороне, и даже жена об этом ничего не узнает». Вспомнились годы, когда Кирилл действительно многое скрывал. Но он объяснял все спецификой своей работы. Ира ему верила, и вот теперь, пообщавшись с подругой, у нее открылись глаза. Хотя, если честно, не такой встречи она ждала. Ведь не было в мыслях копаться в грязном белье и вспоминать то, что пора забыть. Ира вдруг почувствовала, что ее воротит от услышанной информации. «Я, наверное, поеду домой. Потом созвонимся». Подруга ничего не стала говорить, просто проводила ее удивленным взглядом. Дома Ирина достала из шкафа картонную коробку. В ней хранились их старые фотографии и семейный архив. Ей хотелось понять, была ли в словах Люды правда, или она просто завидовала. Ясно одно: неустроенность в личной жизни влечет за собой целую кучу отрицательных качеств. В первую очередь, женщина становится раздражительной. Ее сложно понять, и порой возникают недоразумения. Помимо этого, может появиться жгучее желание кому-нибудь отомстить. Но Ирина в своей подруге не сомневалась. Максимум, на что она решится, так это просто уведет мужчину во время танца. Это были мелочи, и на них не стоило обращать внимания. Потом женщина вспомнила, что Кирилл все время настаивал на детях, но у них так и не получилось ими обзавестись, потому что каждый стремился сделать карьеру. В общем, жили ради денег, но и они не помогли. Муж умер, и даже его финансы, скопленные на черный день, не спасли положение. В таком состоянии ее застал телефонный звонок от сестры. «Ира, я после похорон тебя так и не видела. Мы с мужем собираемся на лето в отпуск. Думаю, что завтра к тебе приеду. У меня есть интересное предложение». Ирина хотела отказаться, но ведь это сестра. «Хорошо, приезжай, только не с утра. У меня завтра выходной, и я хочу выспаться». Однако этой ночью ей не удалось отдохнуть. После ужина она не стала смотреть телевизор и сразу отправилась в комнату. Усталость давала о себе знать, и уже через 10 минут Ира лежала на кровати, закрыв глаза. Правда, не спала, а просто о чем-то думала. Ей в голову приходили разные мысли, и в первую очередь желание нормально устроить личную жизнь. Среди ночи она услышала стук. Сначала показалось, что это к соседям пришли. Однако через несколько секунд все повторилось, и теперь стучали более настойчиво. Пришлось накинуть халат и идти открывать. Каково же было ее удивление, когда вместо непрошенного гостя на пороге стояла корзинка с младенцем. Удивительно, но ребенок спал,
а рядом с ним лежала записка. Ира забрала корзинку вместе с посланием, зашла в квартиру и закрыла дверь. Перед тем, как прочитать послание, она вытащила ребенка. Это оказалась девочка, очень маленькая и беззащитная. Но кто же мог тебя бросить? В этот момент ей в голову не пришла мысль, почему именно возле ее квартиры оставили младенца. Женщина просто переволновалась. Она развернула записку и стала читать. «Я пишу вам, потому что этот ребенок от Кирилла. Ему всего месяц, но мне кажется, что вы его полюбите. Имени я не дала, выберите сами. Искать не пытайтесь. Даже если у вас это получится, я все равно от него откажусь». Ирине стало еще жальче этого ребенка. Девочка продолжала спать, а женщина уже набирала номер своей мамы. От волнения она немного растерялась, но потом взяла себя в руки и все рассказала. Елена Дмитриевна начала успокаивать дочь. «Так, давай без нервов. Я сейчас же вызываю такси и еду». Уже через полчаса мама была у нее. Пока Елена Дмитриевна разглядывала девочку, Ирина принесла ей записку. Ее мама тоже прочитала и сильно удивилась. Надо же, и как хватает совести подбрасывать детей. Похоже, что она только и ждала момента, когда Кирилл умрет. И только в этот момент Ира поняла. «Мама, так это даже лучше. Неизвестно, что бы с ним случилось. Возможно, она отдала бы в детский дом ребенка. Кстати, я недавно виделась с Людой, и она мне намекнула, что Кирилл мог изменять. Я не хотела в это верить. Да и зачем, если его уже нет на этом свете? Перемывать кости человеку, которого любила, я не стану. Это безнравственно». Мать сказала дочери, что в любом случае надо будет обращаться в опеку и решать вопрос с удочерением. Дочка кивнула. «Я этого больше всего боюсь. Но если они попытаются забрать девочку, то я докажу им свое родство». Утром приехала сестра и была просто в шоке, когда увидела ребенка на диване. «Кажется, этот ребенок мне ближе, чем кто бы то ни было», — сказала Ирина. Сестра сделала задумчивое лицо и произнесла. «Тебе, конечно, решать, тем более, что это ребенок Кирилла. А то, что там люди скажут, так на это плевать. Они много сплетничают, только есть хорошая поговорка. Когда в чужом глазу соринку замечают, а у себя бревно не видят». Получив поддержку от сестры и матери, Ира обратилась в органы опеки. Ей пришлось собирать документы и доказывать свою состоятельность. Да, это было нелегко, но она знала, на что идет. О том, чтобы отыскать истинную мать девочки, и речи быть не могло. Это не ее прерогатива, да и желания нет. Неохота утруждать себя лишними разговорами. Ира была уверена, что когда девочка вырастет, то сама все узнает и рассудит. В жизни не всегда можно надеяться на собственные силы, приходится и помощи просить. В опеке одобрили ее стремление удочерить ребенка. Недолго думая над именем, Ира решила, что назовет девочку Екатериной. Кирилла уже нет, зато у нее растет его ребенок, как напоминание о том, что от судьбы не убежишь. И если при жизни они не смогли родить своего малыша, то теперь выпала возможность стать мамой. Даже подруга ей завидует, потому что сама до сих пор не устроила свою личную жизнь. Мама, конечно, помогает по мере сил и часто повторяет. «Это твой ночной подарок». Мне кажется, что Кирилл знал о беременности. Именно поэтому решил определить для ребенка более комфортную жизнь. Они были правы, ведь покойный муж действительно позаботился о судьбе своей дочери. Большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь на канал, а также можете поделиться данным рассказом. До новых встреч!